При поступлении в университет мне повезло. Дали комнату в новом, построенном в тот же год общежитии. Там то ли программа была по расширению студенческого городка, то ли что-то подобное. Нужно ли рассказывать, как я был рад? Вместо холодных, продуваемых всеми сквозняками коридоров, обшарпанных стен и загаженных душевых, мне досталось место в блоке на 4, со своим душем и кухней. Плюс ко всему еще и с новой мебелью и отличным ремонтом. Приятным бонусом стала белая зависть большинства одногруппников, вынужденных ютиться в старых, едва ли не аварийных комнатах. Меня поселили на 6-й этаж с 3 такими же зелеными сопливыми первогруппниками, и первые месяцы жизнь была по-настоящему прекрасна. Стипендия, пусть небольшая, приходила исправно. Немного помогали родители, да и сам я довольно быстро нашел подработку. Ретушировал в промышленных масштабах фотографии для всяких онлайн-магазинов. С соседями сошлись быстро, а потому в наших комнатах стоял вечный чат кутежа. Проблемы начались в ноябре. Антон, мой сосед по комнате, обнаружил на кухне небольшую трещину в стене. Посмеялись, конечно, пошутили про таджиков и распилы бюджета, и забыли об этом. Однако через пару недель появилась уже вторая трещина, уже в другой комнате, где жили Влад и Гриша. Через пару дней девушки из соседнего блока, которых мы время от времени разводили на борщи и котлеты, пожаловались, что с потолка осыпалась часть штукатурки и перестал работать душ. А потом началось что-то странное. Кто-то стучал в двери. Просто стук. 1 или 2 раза в неделю глухой ночью. Выходишь, и никого нет. Проседали потолки, горела проводка, срывала трубы и затапливала комнаты. Притчей во Вьязовцах стал полувыдуманный случай, когда во время любовных утех парочка вместе с кроватью провалилась на этаж ниже, по чистой случайности никого не убив и не покалечив. Бетонное перекрытие между этажами раскрошилось едва ли не в пыль. Было множество жалоб. Приезжала какая-то комиссия во главе с первым проректором, но переселять из нового здания несколько сотен студентов было попросту некуда, а потому все просто неодобрительно покивали головами и разошлись. Мы, в общем-то, были и не против. Есть крыша над головой, есть холодильник, иногда еда и интернет. Что еще нужно для счастья? И все же домой на выходные и праздники ездить стали намного чаще. И как-то раз в блоке я остался совершенно один. Девушкой обзавестись к тому времени еще не успел, поэтому компенсировал ее отсутствие прожиганием жизни в компьютерных играх. И вечер, плавно перекативший в ночь, обещал быть не особенно интересным. Было уже глубоко за полночь, когда в блоке пропало электричество. Такое случалось уже не в первый раз, а потому алгоритм действий был весьма четким. Выйди в общий коридор, открой щиток, подергай на бум пару рубильников. Профит. Тихо ругнувшись и включив фонарик в телефоне, я пошлепал к щитку. Если свет пропадал, то пропадал у всего этажа, и возле щитка часто можно было встретить несколько тел, уже ковыряющихся с тихими ругательствами в его содержимом. В этот раз я не увидел никого, но не придал этому особого значения. Ну, может, разъехались все, или спят уже, мало ли. Спустя несколько минут ковыряния я понял, что ни черта не выходит, и придется звать соседей. Постучал в одну комнату. Тишина. В другую. Тихо. В третью. 0 реакции. Постепенно, обходя все комнаты на этаже и не получая ответы, я дошел до двери в небольшой чулан, где уборщицы хранили свои ведра и тряпки, и где по совместительству находилась водяная развязка или что-то в этом роде. Дальше был только лифт. Со злости я ударил кулаком по двери и направился к своему блоку. Кто-то постучал в ответ с той стороны чулана. В первую секунду я едва не наложил штаны. Потом немного успокоился, списав все на злость и недосып. Стук повторился. Теперь стучали увереннее и настойчивее с равными интервалами. При этом сила ударов с каждым разом все больше и больше увеличивалась. Кто-то или что-то колотило с той стороны, дергало ручку в попытках вырваться наружу. Затем начало скрестись. Я не стал дослушивать симфонию стуков и скрипов, и, едва не потеряв по дороге тапки, рванул в комнату. Едва успев захлопнуть дверь и повернуть ключ, я ясно услышал, как с треском разломилась дверь в чулан. Метнувшись в свою комнату, я закрыл вторую дверь и стал лихорадочно обдумывать пути отхода. Не придумав ничего лучше, открыл окно и посмотрел вниз. Падать было далеко и страшно, но если зацепиться за карниз...
дверь нашего блока постучали. Негромко, но настойчиво. Я вылез на подоконник и затих, думая о том, что если оно выбьет дверь, я просто прыгну. И ничего, несколько секунд и все. Стук повторился. В абсолютной тишине мне казалось, что я отчетливо слышу чье-то хриплое дыхание где-то там за дверью в блок, хотя слышать я его не мог по определению. Прошло несколько минут, показавшихся вечностью. Я услышал едва различимый стук. Что бы это ни было, оно стучало в соседнюю дверь. Я просидел на подоконнике до самого утра, все время ожидая повторного стука. Только раз отважился прокрасться к своему дивану и стянуть с него сигареты. Утром приехал Антон. С удивлением обнаружив меня замерзшего и продрогшего у открытого окна, он бросил на пол клетчатые сумки с родительскими гостинцами и поинтересовался, что происходит.